Всем привет! Вот сегодня наконец-то скоро поеду на поезд. Сегодня будет самый ответственный день. Будем стремиться наконец-то к своей мечте. Долгое время я решался, и все, наконец-то. Остались считанные часы. Потом, как приедем, я обязательно сниму, где мы остановились. И надеюсь, у меня все получится. Спасибо тем, кто присоединится к моему каналу. Буду снимать что-нибудь интересное. Вот хочу в Москве зайти в один магазин и купить книгу со стихами Тупака. Давно мечтал это сделать, и там увидел их в наличии. Надеюсь, у меня получится. Начал уже смотреть некоторые работы, вакансии, посмотрел, как в метро разбираться. В принципе, не так страшно, как кажется. У нас вот на улице 30 градусов, жарковато. В Москве вроде 20 градусов говорят. Пока еще не особо, конечно, хорошо получается видео снимать, но будем стараться. Спасибо всем за потраченное время. Буду рад лайкам и комментариям. Спасибо, всего доброго.